Тихая ночь опустилась на грешную землю. Звезды рассыпались по небу, зорко глядят. Ночь так тиха, и я с трепетом легким ей внемлю. Время для сна наступило, но не для меня. Руки мои раскрываются плавно, как крылья. Я еле слышно вздыхаю, взлетев в облака. Господи, дай же мне сил, я прошу, помоги мне. Сердце терзает тревога и гложет тоска. Путь мой не близок, и знаю, мне будет непросто. Знаю, куда я стремлюсь, для чего, почему. Велено ждать. Только я не могу. Это больно. Нет, мне не выдержать больше незнания всех этих мук. Ветер суровый мне путь преграждает все чаще. Холод окутал, и силы мои так малы. Нет, я сумею, смогу. А ведь сдаться-то проще, шепчет мне голос откуда-то из пустоты. Руки мои застывают, воздетые к небу, слезы бегут непрерывно, и щеки мне жгут. Время пришло, и теперь я навечно исчезну. Ветры упрямые тело на землю несут. Я не смогла, прошептали застывшие губы. Боже, прости ты свою непослушную дочь. Ветры все злее. Глаза мои крепко закрыты. А на земле все такая же, тихая ночь.